короче, вот такая вот лабуда. Пока влево нормально, чуть правее, все, начинается гул. Так вот. Сейчас чуть-чуть влево пропадает. Так появляется вибрация. Ну, даже немножко по полу идет, по рулю немножко слышно, но по ногам очень слышно, то есть по полу идет вибрация. И это начинается после 60, то есть чуть-чуть руля влево, она пропадает. То есть очень похоже на ступичный подшипник левой стороны. Я думал, что правая сторона, вывешивал правую сторону, блин, а правая сторона вся, как говорится, нормальная. Ни люфта, ни звука такого. Ну, есть какой-то звук, как немножко шаркотящий, но думаю, что это граната сама. Ну, то есть ось это приводная.